теперь мы расскажем тебе русскую народную сказку «Курочка Ряба». Жили себе дед да баба. Была у них курочка Ряба. Снесла курочка яичко. Яичко не простое, золотое. Дед бил-бил, не разбил. Баба била-била, не разбила. Мышка бежала, хвостиком махнула, яичко упало и разбилось. Дед плачет, баба плачет. Курочка кудахчет. Не плачь, дед, не плачь, баба. Я снесу вам яичко другое. Не золотое, простое.